Мы можем допустить, еще помилка была якась к самого початку, так что те переносы были нестабильны и немало достать грунту для того, чтобы развиваться в полочную. Вот эти 12 лет, как выпавшей жизни, на чем они опирались? На что? Что это за замок? На каком он был в фундаменте построен? Можно сделать разные вещи. Можно предположить, что изначально были на каких-то фантазиях, основывались их отношения. Вот. Там же была огромная пауза. Садик заканчивается в 6 лет. Когда они встретились, это 26 лет. Дети 20 лет. Чем они были наполнены? Какое-то детское, глубокое, ну, такое глубочайшее, очень тонкое очарование друг другом. И вот на этом строятся новые отношения. Вот они встречались. Сумели ли они за этот год решить те задачи, которые, в общем-то, то ли Бог, то ли природа дали на этот период конфетно-букетный на период ухаживания. Какие там задачи стоят, понять друг друга. Знать взаимность надежд, насколько эта взаимность оправдана, насколько люди обладают духовными, материальными, психологическими ресурсами для построения совместной жизни. Это ведь нелегкая влюбленность, флирт и даже не просто секс. Это серьезные отношения, которые требуют глубочайшей ответственности взаимной. Вот этот год. Дал ли он ответы на эти вопросы? Судя по дальнейшему рассказу, нет. Причем не дал ни с той стороны, ни с той стороны. Как можно было избежать, спрашивает Павел. Как можно было избежать? Ответ очень простой, в то же время очень грустный. Быть правдивым по отношению к самому себе. Наверняка в течение года какие-то мысли, подозрения могли выплывать. А как вы взяли реальные страхи да мистичные подозрения? на практике? Да, мы можем бояться не только реальных страхи, да, вот реальные страхи основаны на реальных событиях, фактах. Мы можем бояться и каких-то собственных вымыслов, страхов, идущих из прошлого, страхов, идущих из рассказа других людей, их отличить, очень можно отличить. Но, в общем, тот этот год на это и нужен, этот год или больше. Проверить, соответствует ли человек моим ожиданиям, Насколько страхи реалистичны? Смогу ли я исправить их? Сможет ли моя супруга их изменить, будущая супруга? Исправить, изменить, не допустить. На что я могу опереться? Страхи будут. Отбрасывать их и делать, что все в порядке, идеально, ну, немножко наивно. Погружаться в страхи на самом деле ужасно. Но страхи на той страхе не запускают механизм. Поиска, понимания, сознания, проникновения в явления. євлення. Випадки, коли дружина залишає чоловіка і залишає чоловіка з дитиною, вони не одинокі в хаті я знаю, зі статистики. І чи відрізняється це від тієї ситуації, коли батько йде з родини, йде від дитини? І з точки зору психології, чи може батько виховати дитину сам без мами, без дружини? и выходит не полноценно, сильно, счастливы. Строить и поддерживать длительные устойчивые отношения с людьми – это один из ведущих факторов, показателей устойчивого психического здоровья, состояния. Это могут быть дети, это могут быть родители, это могут быть друзья, это могут быть начальники, подчиненные, это могут быть супруги. На первом месте все-таки стоит любого понимания и, и принятия. Вот на самом деле это большая сложность для человека. Если отец обладает этими качествами, если он в достаточной мере принимает ребенка и дает им ощущение вот этой самостоятельности, самости, это более чем достаточно. Любой из членов семьи и даже принятые родители приемных, семья, которые приемные дети, вот если они это дают, это достаточно, если этого нет и есть много всего, управляют кружки, водят по разным развивающим секциям, возят, ездят, тратят деньги, покупают, оборудуют, Но нет, основа фундамента воспитательного процесса нет принятия любви, вначале, любви, люди принятие как, судя, как личности. Что-то идёт не на пользу, а во вред. Як сформувати за умов розлучення адекватне відношення до дитини з боку обох батьків? І якщо дійсно є один із партнерів проблемним, то що тоді робити іншому? У ключі взаємодії, з ми говоримо батиальних ситуацій, даже кризисних, когда отец и мать понимают Ну, необходимость, да, воспитательных процессов, необходимость дать своему ребенку, в общем, что-то важное, цельное в жизни, помочь ему стать на ноги, ну, не только в материальном плане, духовно чувствовать себя цельной личностью. Ну, часто и густо, к сожалению, кто-то из родителей, а может даже и оба, тянут на себя одеяло, хотят как-то показать себя с лучшей стороны, играют на эмоциях, манипулируют, ну, как-то компенсируют свою на самом деле духовную неполноценность. Извините, конечно, что я так сравниваю, но похоже так. Что можно посоветовать Павлу, вот в его рассказе, в стремлении как можно больше дать своему старшему сыну, как можно больше вложить в него хорошего, доброты, чувств. Действительно быть как кремень, как скала. Это ясность и последовательность, устойчивость. Вопреки всему на свете, жизнь может сбить с ног, эмоции могут быть сокрушительны, выдать действительно почву из-под ног, ощущение неполноценности мира. Но если он из раза в раз демонстрирует, показывает, искренне отдает свою любовь своему сыну, поддерживает в нем лучшие черты, поддерживает в нем лучшее направление, лучшее качество, то, что он видит то, что принято в мире, то, что принято в людях, в человечность. Вопреки всяким капризам, вопреки всяким ну, комформистским таким направлениям, как бы так сыграть на удовольствиях, манипулировать, может быть, развить капризные стороны ребенка. Вот вопреки всему этому, если он следует и действует, рано или поздно в ребенке накапливается тот потенциал веры, уверенности, в доброте четкости мыслей и чувств отца, если это со стороны Павла. И ребенок склоняться будет рано или поздно, он может пережить кризис, ему будет не так легко, если бы и мать и отец следовали в одном русле, но рано или поздно он столкнется со своей жизнью, он наберет свой жизненный опыт, он сможет применить что-то к своей жизни, к себе, и рано или поздно он все-таки, если не полностью примет сторону отца, но он поймет, на что можно в этой жизни опереться, на какие ценности. На какое доверие, на какое чувство, на какую любовь? Давайте скажем вот несколько слов. Если действительно один из батьков загубил все жизнь дитины, как не как не взаимодействует с детьми, как объяснить дитине корректно, куда иди все, там, тату или мама, как это сделать корректно и так, чтобы дитину не травмовать. И сложный вопрос, очень важный. С детством мы учимся, или нас учат, разделять. Хорошее, плохое, приятное, неприятное. Легко разделять Целостность объекта, целостный объект. Это хороший человек, плохой человек. С этим можно дружить, с этим нельзя. А как быть, если чай в меру теплый, но не в меру сладкий, все равно я его пью. Как быть, если человек хорош в чем-то и имеет свои какие-то слабые стороны, а он мне близок и необходим. А как быть, если это родители, как их разделить. Вот очень важно принимать явление или человека в целостности, учитывая слабые стороны, неприятные нам. И сильная стороны И на это может быть стоит и построить ответ ребенку. Вот отец был не в силах справиться с ситуацией. Вот мать была не в силах справиться с ситуацией. Вот проявили слабые черты, вот проявили стильные черты. И вот при этом этот родитель сделал для тебя то-то, то-то то-то хорошее. А здесь он мог быть, хотела, может быть, и не очень, но не справился. Ну и бог ему судья, будешь ли ты, ребенок наш, готов судить кого-либо, проживи свою жизнь изначально когда у тебя будет опора на свой жизненный опыт, ты уже сможешь понять, готов ли ты осуждать или готов принять. А сможешь ли ты избегнуть этих ошибок или пройти этот путь уверенно? Умение прощать тоже очень важно. Но и умение разделять в человеке, принимая целостность, умение разделять эти стороны очень важно. Но на это самое главное. Ми розлучені п'ять років, синові зараз вісім. У колишнього нова родина і дитина. Свекруха, коли забирає мого Дениса, поливає мене брудом, ніби я не вдаха та погана мати. Що робити, заперечити їй спілкуватися з сином без підпису? Очень часто це родительна ситуація. Як і бути самим собою і зберігати своє достоинство і гордість. І цьому не наврядіть своєму ребенку дітям. Да? при этом угодить кому-то от свекровины например. Вот что важнее, что? Наверное, важнее все-таки сохранить свое достоинство и не навредить ребенку. А угождать своей наверное, может быть и ни к чему. Возможно, есть смысл запретить, напугать, потребовать, поставить рамки, если на вас лежит полнота ответственности воспитания, она и моральная, и юридическая, и физическая, и материальная, все на свете. И если вы видите, что человек, который когда-то был вам дорог, близок, родной, может быть, не очень, так или иначе связывали какие-то узы, сейчас вредит вашей семье, вашему ребенку. Ограничение – это ваше не только право, но и обязанность. А если это перейдет в то, что он как-то начнет наускивать ребенка, натравливать, будете терпеть и дальше, чему вы угождаете. Мій колишній алкоголік дуже агресивний. Розлученнями давно мене непокоїть, чи він інколи зненацька приходить до нашої дочки у школу. Боюся, що може їй нашкодити. Як її захистити? Віра, близнюки У нас немає системи захисту дітей. В принципі, ні. Атець, мати можуть зайти в школу, пройти. Охранік далеко не завжди кожній школі, не знає в лицо. чек називається родителям, вони має право войти, пройти. в мире давно эта ситуация закрыта, детей передают из рук в руки. И что можно посоветовать? Ну, как минимум обратиться к участковому. К участковому, это в его входит прямые обязанности. Родитель, вот отец в частности, ведет себя неадекватно, агрессивно, он может навредить. Написать одну жалобу другу, да, это неприятно, это скандал, это агрессия. Это очень может быть болезненно и даже страшно. Но, мне кажется, Ну, как мне кажется, вот все-таки я понимаю, что защитить ребенка следует любым путем. Моя дружина навмисно завагітняла, коли дізналась, що в мене інша. Що з цього буде, я не знаю. І я розлучитись не можу, і подальшого не бачу. Без підпису. На самом деле, вопрос состоит из двух частей. Первая часть состоит в том, и она будет, может быть, грубовато выглядеть с моей стороны. А от кого она забеременела? ответственность, простите меня за грубость, она обоюдная. Если человек решил изменить свою жизнь, расстаться там, соединить дальше, надо как-то это выполнять. И вторая часть, раз все свершилось, раз есть уже какая-то безысходность, и дальше жизнь не складывается. Как бы, может, отвратительно не звучали мои слова, чем быстрее начнутся перемены с обоих сторон, тем больше шансов на продолжение более мирное и более успешное. Как бы, может, ни было болезненно и тяжело. А как можно построить жизнь на недоверии, обидах ну, и прочих негативных да, вот, впечатлениях, ожиданиях и эмоциях. Что из этого получится? И может быть извините такой совет дурацкий, потому ну, что постороннего в следующий раз думает. А событиях, в яких ви участвуєте. Ви участвуєте? І у осознанно участвуєте. І ваша відповідальність в них не менше, ніж в придумав. Інколи розлучення це дійсно ідує бути вихід, коли відозни не склалися. Але давайте не забувати, що щастя і подальше благополуччя вашої спільної дитини в руках у вас, у боку. А ми чекаємо на ваші історії та питання за миленьку, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше. Це про це. До побачення.